Всем привет! Сегодня я вам скажу и расскажу рецепт джигли слайм. Здесь уже залит мой клей. Вот. Сейчас немножечко долью. А пока буду вливать воду. Забыла сказать то, что пропорции должны быть 1 к 1. То есть, если у вас 85 грамм здесь, то 85 миллилитров здесь. Как-то так. Так, давайте заливать. Заливать надо поаккуратней, по чуть-чуть. Вдвое увеличился. Просто это магия. Сейчас. Ой. Берем палочку, но у меня это будет ручка. Да, ручка. Упс. Ну, окей. Заливаем загуститель. У меня это натрий тетраборат. Если честно, не знала, то что и в 2 раза больше надо добавлять. Теперь это все перемешиваем. Вот уже схватывается. Вымешивать надо помедленней. Вау! Реакция просто бомба. Ой. Уже слайм готовый. Есть. Половинка, точнее, слайма. Ну окей, давайте дождемся большого слайма. Вау. Ну, здесь уже можно промолчать. Это просто желе-желе. И он такой влажный, но он не липнет. Точно все перемешала. Впервые делаю по такому рецепту, если честно. Поэтому и не знаю. С пропорциями я не дружу. Вот. Вау. Он просто кристаллический. Он кристальный. Ну, сейчас я с ним немножко поигралась. Он стал уже не очень интересным. Мне кажется, надо даже побольше воды было бы добавить. Но это просто бомба. Это не слайм, а бомба. Ну вот. Я надеюсь, вам очень сильно интересно было это смотреть. А мне это делать очень было интересно. Звуки воды, но... Вау! Я просто веду себя сейчас как ребенок. Честно, не думала то, что получится. Я думаю, видео задержится на минут на 15-40 даже, возможно. Но здесь я так быстро открыл клей. Вот все готово. Вау. Ребят, советую вам этот способ. Но не вливайте так много, потому что он будет, ну, немножечко не джили. Не джиг. А так-то он очень прозрачный.
Да, кстати, вот сколько стоит этот клей. Блин. 20 рублей. Вау. Он очень классно кликает для... Он трясется. Он очень прозрачный. И вот это он тянется так. Я надеюсь, в дальнейшем у него останутся такие же качества свои. Вау. Просто стекло. Вау. Так необычно. Буквально за секунду он схватился, да, ребят? Он не мутный, он прозрачный. Прозрачность у него суперская. Скажу то, что не видела никогда таких слаймов. Поэтому... Еще тем более это мой первый раз, поэтому я волнуюсь. Фух. Вот. Вот, ребята, это я. Ой, немножечко за границу моего стола упал. Хрустит. Думаете? О, ребята, давайте посмотрим, что с ним станет через несколько дней. А может быть, недель, месяцев, в конце концов. Кстати, хочу половинку смешать с вот этим слаймом. Ребят, своим. Я думаю, вот сейчас мы это сделаем. Вот такой вот кристаллик. Смешаем вот с таким. Половиночкой, пожалуй. Думаю, почти ровненько. Даже вот. Теперь будем вмешивать. Очень необычное сочетание будет, надеюсь. Но очень прозрачный. Он очень необычный получился. Давайте сейчас мы его засунем в баночку, и конец видео будет. Сейчас сверху все пузыречки уберу. Ну, то есть, вот. Теперь закрою баночку. Потрясем. Вау. Сделаю второй такой слайм, но в следующий раз. Спасибо тебе за просмотр моего видео и за то, что ты мне помог сделать джигли слайм. Фух. Это было очень неожиданно. И всем пока.